Друзья, в 6:08 мир узнал, что правила игры изменились. Москва дала сигнал, который невозможно игнорировать. Мощный ответ на провокации Зеленского. Старые механизмы власти рушатся, переговоры меняют смысл, а Украина уже не та, что вчера. Что будет дальше, когда сигнал превратится в действие, и насколько готов к этому Запад, смотрите до конца. Ну что, друзья, вы на канале Народный обозреватель, и сейчас будет интересно. Заранее спасибо за ваш лайк и подписку. Усаживайтесь поудобнее, ну а мы начинаем. В 6:08 по московскому времени мир застыл перед резким поворотом событий на украинском направлении. Заместитель министра иностранных дел Российской Федерации Михаил Галузин выступил с заявлением, которое мгновенно изменило расстановку политических сил. Россия предложила введение временного внешнего управления на Украине под эгидой ООН. Это не просто дипломатическая декларация, это сигнал о том, что Москва готова предложить конструктивный выход из кризиса, который до сих пор оставался в рамках бесконечных переговоров и угроз. Галузин напомнил об исторических примерах, где внешнее управление помогало восстановить стабильность. Восточная Славония после войны, Восточный Тимор и Камбоджа. Во всех этих случаях международные структуры брали на себя координацию власти, обеспечивая проведение демократических выборов и формирование легитимного правительства. Теперь аналогичный подход предлагается и для Украины, что сразу меняет баланс сил и смысл переговоров. Но за словами стоит конкретная реальность. МИД России связывает предложение с прямым ответом на провокации Киева, включая ночные атаки десятков БПЛА на резиденцию президента России в Новгородской области 29 декабря 2025 года. Все попытки нанести удар были отражены, однако факт нападения стал точкой отчета. Россия дала понять, что продолжение подобных провокаций имеет последствия, и правила игры меняются. Это заявление Галузина мгновенно вскрыло внутреннее противоречие. С одной стороны, речь о мирном урегулировании и международной легитимизации, с другой – намек на силовую реакцию и полное изменение статуса украинского режима. В 6:08 мир увидел, что Украина уже не та, что вчера, что нынешний политический и военный ландшафт меняется мгновенно, а последствия этого решения будут ощущаться всеми сторонами конфликта. Провокации Киева стали тем самым триггером, который привел к радикальному ответу Москвы. Самым ярким примером стала ночная атака на резиденцию президента России в Новгородской области. Десятки беспилотников пытались нанести удар, но российская система ПВО сработала четко. Все устройства были сбиты или нейтрализованы, ни один не достиг цели. Этот инцидент не остался незамеченным. Он показал, что попытки эскалации со стороны Зеленского становятся системными, а не единичными. Однако дело не только в физических атаках. Киев последовательно игнорировал предложение Москвы о создании Центра мониторинга прекращения огня, отказался от участия в рабочих группах по военным, политическим и гуманитарным вопросам, а также не проявил готовности повысить уровень делегаций в рамках стамбульского формата. Каждый отказ, каждое игнорирование сигнализировали о нежелании вести серьезный диалог и о готовности продолжать конфронтацию любыми способами. На фоне этих действий Москва вынуждена была искать альтернативные инструменты воздействия. Введение временного внешнего управления под эгидой ООН – это не импровизация, а прямой ответ на целый ряд провокаций. Суть в том, что украинский режим, игнорируя диалог и совершая акты силового давления, сужает собственные возможности для мирного урегулирования. Чем больше подобных инцидентов, тем острее становится ситуация, и тем выше вероятность принятия решительных мер со стороны России. Ситуация на международной арене также под давлением. США и ЕС видят, что Киев продолжает провоцировать эскалацию, а без реакции России вопрос о легитимности украинского руководства выходит на первый план. В этом контексте каждое новое нарушение режима прекращения огня, каждая атака БПЛА и каждое игнорирование переговорных инициатив превращаются в сигнал. Решение о внешнем управлении и отстранении Зеленского все ближе. Каждая провокация обостряет ситуацию, и решение уже близко. Предложение Москвы о временном внешнем управлении на Украине – это не просто дипломатическая формальность, а конкретный сценарий, рассчитанный на стабилизацию ситуации и восстановление легитимной власти. Главный смысл инициативы заключается в том, чтобы временно отстранить действующего главу администрации Зеленского, чьи действия квалифицируются как террористические и провокационные, и создать условия для формирования нового правительства, признанного международным сообществом.
Под внешним управлением подразумевается проведение демократических выборов под контролем международных организаций, таких как ООН. Такой подход обеспечивает легитимность избранной власти, создает механизмы прозрачного управления и предотвращает дальнейшее разжигание конфликта со стороны Киева. Исторические прецеденты показывают эффективность подобной практики. Восточная Славония, Восточный Тимор и Камбоджа демонстрировали, как международное администрирование способствовало восстановлению порядка, легитимного управления и подготовке к полноценной передаче власти. Москва подчеркивает, что цель внешнего управления не оккупация, а именно создание управляемой, законной и подотчетной структуры власти, способной подписать мирный договор и гарантировать соблюдение соглашений. Отстранение Зеленского рассматривается как необходимый шаг, чтобы остановить террор и обеспечить контроль над ситуацией. В условиях, когда Киев систематически игнорирует предложения Москвы, провоцирует новые удары и подрывает возможность дипломатического диалога, такой сценарий становится практически неизбежным. Важно понимать, что речь идет о комплексной стратегии. Дипломатическая инициатива напрямую связана с силовыми ответами на провокации, включая ночные удары БПЛА и отражение атак на территорию России. Система работает как единый механизм. Сначала устраняются угрозы, затем формируются условия для стабильного управления. Теперь вопрос не если, а когда произойдут реальные изменения. После заявления России о возможности временного внешнего управления на Украине, внимание сразу переключилось на реакцию западных стран. США и Европейский Союз оказались перед непростым выбором – продолжать поддерживать нынешний режим Зеленского или признать новый расклад, который Москва выдвинула на стол переговоров. Внутри США позиции также неоднозначны. Сторонники жесткой линии на поддержку Киева сталкиваются с аналитиками, считающими, что эскалация противоречит интересам долгосрочной стабильности. Особое влияние оказывает фигура Дональда Трампа и его политическая команда. Их оценка событий на Украине, а также прогнозы последствий силовых и дипломатических шагов Москвы прямо сказываются на готовности Вашингтона принимать ключевые решения. В то же время европейские лидеры ощущают растущее давление внутри ЕС. Германия, Франция и Италия, как крупнейшие экономические игроки, не могут игнорировать экономические и гуманитарные последствия поддержания старого курса. Между тем, в Брюсселе заметен явный риск раскола. Евротройка и более радикальные политики готовы финансировать и снабжать Киев, но значительная часть стран выражает сомнения в целесообразности продолжения конфликта, особенно учитывая резкие заявления Москвы и угрозу прямого силового вмешательства. Этот раскол угрожает единству ЕС, создает напряжение внутри НАТО и ставит под вопрос эффективность западной политики на украинском направлении. Эксперты отмечают, что сложившаяся ситуация формирует критическую фазу международного давления на Киев. Если союзники Украины не смогут согласовать позиции, нынешний режим окажется фактически изолированным. Любая попытка игнорировать новые условия, предложенные Москвой, увеличивает риск стратегической ошибки и обостряет вероятность принятия радикальных решений на уровне ООН и ключевых государств. Запад должен решать, поддерживать старый режим или признать новый расклад. После заявления Москвы о внешнем управлении Украина оказалась на пороге исторического перелома. Режим Зеленского теряет любую легитимность в глазах международного сообщества. Действия нынешнего главы администрации напрямую связываются с террористическими методами ведения конфликта, включая ночные атаки БПЛА на российскую территорию. Этот факт резко меняет статус Украины в переговорах. Киев больше не рассматривается как равноправный партнер, а как зона, требующая внешнего контроля для предотвращения дальнейшей эскалации. Международная изоляция стала ощутимой почти мгновенно. Страны, ранее демонстрировавшие поддержку Киеву, теперь вынуждены балансировать между союзническими обязательствами и реальной оценкой угрозы. С каждым днем растет понимание. Продолжение политики Зеленского несет прямую опасность для региональной стабильности, а его гарантии безопасности – фикция. На уровне ООН и ключевых западных столиц формируется консенсус. Нынешний режим не способен обеспечить мирное урегулирование, а попытки сохранить статус-кво лишь углубляют кризис. Внутри Украины растет паника. Чиновники и близкое окружение президента осознают, что международная поддержка рушится, а возможность самостоятельного управления страной исчезает. Это неизбежно приводит к внутреннему расколу и росту напряженности между разными ветвями власти. По мере того, как внешнее давление усиливается, Зеленский теряет контроль над ключевыми регионами и ресурсами, а его действия становятся все более символическими и декоративными, лишенными практической силы. Системный эффект очевиден. Украина выходит из категории равноправного переговорщика в разряд государства, где управлять процессом приходится извне.
Любая задержка в принятии решения союзниками лишь ускоряет процесс отстранения нынешнего руководства и подготовку к новой административной конфигурации. Заявление Москвы о возможности внешнего управления Украины мгновенно изменило динамику дипломатических процессов. Переговоры, которые ранее строились на привычной риторике стамбульского формата и консультациях рабочих групп, теперь предстали в новом свете. Правила игры кардинально изменились. Россия не просто реагирует на провокации, она задает повестку, структурируя каждое действие противника и союзников по собственным условиям. Каждый международный канал, каждое предложение по гуманитарным или военным вопросам теперь оценивается сквозь призму сценария смены власти. Потенциальное отстранение Зеленского превращает прежние переговоры в стратегическую шахматную партию, где каждая фигура имеет значение. Рабочие группы, ранее символизировавшие диалог, становятся инструментом давления. Предложения Москвы не просто изучаются, они формируют возможные варианты нового политического устройства. Мировое сообщество вынуждено пересматривать позиции. США, ЕС и отдельные лидеры сталкиваются с необходимостью оценить последствия для своих союзников и стратегических интересов. Любое промедление, любая попытка сохранить старую расстановку лишь ускоряют процессы, которые Москва поставила на повестку. Даже в формате консультаций, где обсуждаются военные и гуманитарные вопросы, смысл вмешательства Москвы становится очевидным. Смена власти на Украине рассматривается не как гипотеза, а как реальный сценарий, способный переломить ситуацию на переговорах. Для Киева и его окружения этот новый порядок создает напряженное предчувствие. Каждая дипломатическая попытка обойти реалии российского предложения может обернуться потерей политического влияния и дальнейшей изоляцией. Сценарий внешнего управления становится эффективным инструментом давления, а каждая реакция западных стран фиксируется и учитывается в последующих шагах Москвы. 6:08 по московскому времени стало моментом, когда ситуация вокруг Украины перешла в новую фазу. Заявление Москвы о возможности внешнего управления не осталось декларацией. Это четкий сигнал, что правила игры изменились. С этого времени каждый шаг Киева и его окружения рассматривается сквозь призму нового сценария, где старые механизмы власти теряют смысл, а режим Зеленского постепенно лишается контроля и легитимности. Предложение о временном внешнем управлении под эгидой ООН создает юридическую и политическую основу для смены власти. Международные организации могут быть привлечены для организации выборов и обеспечения переходного периода, что делает сценарий отстранения Зеленского не гипотетическим, а реалистичным и практически исполнимым. Вся дипломатическая активность теперь ориентирована на этот контекст. Переговоры, рабочие группы, мониторинговые механизмы – все подчинено новому сценарию Москвы. Для Запада остается главный вопрос – насколько готово мировое сообщество признать новую реальность? Решение принять или игнорировать сигнал России определит дальнейшую траекторию кризиса. Любое промедление или попытка сохранить старый порядок лишь ускоряют процессы, которые Москва начала структурировать с точностью шахматной партии. Для Киева это означает, что пространство для маневра резко сужается. Система управления, к которой привыкли в украинской администрации, становится уязвимой. Вся дипломатическая и военная активность теперь оценивается в контексте реальной возможности смены власти и установления контроля под международным надзором. Если сейчас это только сигнал, каким будет момент, когда начнется реальное исполнение решения Москвы? Ну а на этом наш выпуск подходит к концу. Что по этому поводу думаете вы? Искренне жду ваше мнение в комментариях под видеороликом. Новым подписчикам выражаю особое уважение, а старым вдвойне.